Я понял, что у меня футболка в цвет как раз GT3. Теоретически это единственный в мире GT3 с таким цветом. Господа, всем доброе утро. Форсаж-3, день 2. 8 утра, туманчик. Мы уже в пробочке на въезд. Влад готов. Немножко обеспокоен поведением машины, но сейчас мы будем разбираться. У нас хорошая новость. Первое, с машиной все окей. Второе, я вижу, что ты намного быстрее поедешь, потому что вижу много моментов, которые мы можем сейчас выровнять. Здесь распускаешь, просто отпусти газ, вовнутрь и толкаешь. Подуй моему шмуте. 8:30, тумана как и не было. На М4 мы уже накатались. Та-дам! Будем теперь тестировать GT3. Ознакомление идет хорошо, машина себя ведет прекрасно. Она себя ведет прекрасно. Отлично. Начинаешь постепенно, давай, добавляй.